Потом мне вывалился рекомендация я же от Гайдая про ЮЕ отписался. Вывалился мне в лох Амелин и Гайдай. Ну там получается, в Гайдай приходит человек, он ему дает булаву. Я говорю, ты президент на 59 минут, пожалуйста, расскажи, что надо делать. Амелин, в общем, пришел, я думаю, ну послушай чуть, -чуть. Амелин, он такой более-менее нормальный. Амелин говорит, я написал со своей командой визию Украины 2035. Я сразу за сердце схватился. Ну, у меня ж... Вот я живу, например, вот я засыпаю. Э, так как у нас ЗРПК не покупает э, Зеленский, ему жалко каждый разбитый дом, девятиэтажку. Суммы прилетела, мои соболезнования с Люди погибли. Такой же самый, точно. Рядом дом разбили, <къем> только убрали. И я не знаю, буду я живу. или не буду. То есть у меня визия на один день. У него до 2035 года. У нас же был перед этим командующий ВВС Украины Дроздов. Ну и фамилия такая подвая, опасная, Дроздов. Вообще нельзя Дроздовых назначать на командующих ВВС Украины. И он писал визию до стратегии 2035 года, первая в 16 в 2035 году. То есть они, по идее, могут быть сняты с вооружения к этому времени, и Украины не быть. То есть у него визия до 2035, а у меня планы, я считаю себя адекватным человеком на один день. Если меня в течение двух месяцев не убьют, это я вообще буду лаки и чемпион. Потому что против шахедов работа такая слабенькая. Я не знаю, что они экономят. Я вчера, кстати, выкладывал... Нашел хороший влог про ВПК Турции. Они на русском ведут его. И они рассказывают, что мы готовы всем продавать. Вот у них были тендеры в Банглад... в... на Филиппинах. Корабли им отказали делать, а вооружение разрешили. Они радуются, что они на этот корабль даже пушки поставят автоматически. Свои. Турки готовы за деньги продавать кому угодно. Они это говорят открыто в ролике. У них сейчас стало крупным партнером по закупке оружия Бангладеш. И турки в этом воне просто радуются. Наконец-то нас хоть Бангладеш будет оружие покупать. А что наши не покупают, непонятно. Нам ЗРПК не нужны. Лучше сделать утром репост разбитой девятиэтажки очередной. Вот этими кулеметами 1923 года, терево, вы не можете их сбить. Вот не можете и все. Если 7-8 шахедов пролетают и в девятиэтажке бьют, это уже катастрофа. Чего вы не покупаете из РПК? И вот это Шамелин написал, я думаю, я боюсь, чтобы Украина вообще была через года три, вообще как государство. Надежда на речку Днепр. Потому что Путин же сказал, что говорит, я ушел с севера Киева по одной причине. Меня не выбили украинские войска. Я поверил господину Арахаме, что говорит, мы не можем вести переговоры, если, ну, звонил Шольц, за арахами, если у виска пистолет. Ведь я им поверил, они меня обманули. И кто мне там что не рассказывал про удар по Макарову, чуть-чуть разбираюсь с ревочки, крестики, нолики. У нас не было никаких вариантов их выбить с той Бучей или Гастомеля, никаких. Или с Васильковского района. А слова совсем. Да, видно был договорняк. Ушли. Слава Богу, что ушли мы же вот сейчас он выбиваем одно село за другим. Утром мы открыли депсей, два села нет, сожрали. Вот сейчас они идут на Лизаветовку. Мадьяр выкладывал видео, разбил, один оператор разбил почти всю колонну. Ну, при помощи еще двух бригад. Четвертое, четырнадцатое еще какой-то. Но один оператор на самое важнейшее направление, они идут к трассе э, Днепр-Покровск. Э, один оператор. А что нельзя 20-30 операторов туда поставить. В принципе, от всех, кого 150 тысяч поймали, ну, я думаю, в бустиках поймали 1030. Но с фронта убежало 150. Это по официальным данным. И по тому, что брякнул Буданов, он сказал, что это сплетни, только что-то э, СБУ возбудило уголовное дело по утечке информации важной. То есть, оказывается, это не сплетня. Буданов рассказал какой-то анекдот то ли смеяться, то ли плакать. О том, что, ну, о клевете. И получается, Амелин планирует уже, разработал стратегию Украины 2035. 20, но он, правда, сразу сказал, что у меня пластина в голове. Не у меня, а у него. Титановая. И ты же вспомнишь, Сережа, что у меня там пластина появилась. Ну, и пластина это была трепанация черепа. У меня вот знакомый Игорь Кирьяновский, и он ну, поругался, там молодой был, глупый, ему вскрыли бутылкой из-под шампанского череп, вынимали с мозгов эти кусочки стекла. Ну и у него уже, ну, вальты. И тоже и пластина стоит. И он, ну, он когда начинает туда ехать, давай мы октавигинчика тебе уколем в задницу, все, успокойся, тебе надо отдыхать, не волнуйся. Либо, если у него совсем плохо, мы отводим его в дурдом. А этот человек нам с пластиной Титановой пишет стратегии Украины на ближайшие, сейчас 25 да, на 10 лет. Это лучшие умы, а не с Титановой пластиной в Украине.